мне салфетку.
То, що хто його завалило, буде гріти, тут как природа надо. А где Ваня? Где бренные палочки? Он с сумками, с портфелями, с жирки. Ой, красиво, красота, какая лепота. Я думаю, все красиво есть. Да, это точно мы, я уже уверена. Чуть-чуть, Инесс. Выйди! Обязательно, я уже вообще-то дошла.
colors all around, but I don't see anything but you. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now. Шукали танцы. Потому что я тебе всегда вот обязательно это на чек. Звук происходит, ловить тебя на неделю в республике поднимала, забрать тебя же. Лучше давай здесь искать операцию, где сделаем. Ну как это нет? Это не перерастет, перепутать. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Есть еще, Into the light now. да, Марина, есть еще Бог. У него свои планы сейчас. Не надо, чтобы не война закончилась, надо, чтобы Россия. Украина. Потому что там такое место, понимаєш, в Росії теж є багато хороших людей. А оце місце, де якби де йде сильна тиранія, коротше, диктатура, де люди не можуть нічого робити без цієї хорошої. Поэтому ему надо, так надо. Нет, нет, а там где ступенечки прям, это уже... А це люди проходили.